Всех приветствую. Уже больше года, как я активно пользуюсь такими сушками для филамента от Creality. Сушки классные, недорогие, но главная проблема у них у всех. Примерно через 3 месяца активного использования начинает гудеть вентилятор. По-нормальному до него добраться не получится. Чтобы снять нижнюю крышку, нужно сперва с экрана вклеенное стекло снять, снять экран, потом большую вставку. Все это нагревая феном, потому что так просто это не снимется. И только тогда сможете открутить два винта, которые держат нижнюю крышку, а потом еще все это обратно как-то вклеивать. В общем, так себе затея. Сейчас покажу реально рабочий и простой способ. Мы сперва 4 винта откручиваем, которые под резиновыми накладками. Накладки полностью можете не отрывать. Винты, кстати, под шестигранник на 2 мм. Теперь я просто аккуратно разделю эту крышку на две части и смогу снять нужную мне часть, где находится вентилятор. Разделять буду вот по этой линии. Беру линейку, чтобы ровнее было, и обратной стороной лезвия канцелярского ножа я прорезаю канавку. Не насквозь, а примерно 1-1,5 мм в глубину. Ну и тут вот небольшие ребра жесткости есть, я их немного паяльником подплавлю с одной и с другой стороны. И все, теперь обязательно придерживая часть со стороны экрана, просто отламываем по шву часть крышки. Почему я именно отламываю, а не пропиливаю? Да потому что при пропиле зазор получится, а так при сборке ровный стык будет. И кто за вторую часть переживает, она прикручена, она держится надежно, она не болтается. Ну вот мы собственно и добрались до нашего гудящего вентилятора. И плюс ко всему у него нет с обратной стороны заглушки, через которую можно добавить смазку. Поэтому мы его снимаем. Ну и вот если кому-то будет полезно, это его реальные габаритные размеры. На корпусе у него защелки. Отжимаем и располовиниваем. Теперь нам нужно снять крыльчатку. Чтобы сделать это аккуратно, по-быстрому на 3D принтере такой съемник напечатал и уже с помощью него выдавил крыльчатку. Делаем равномерно, слегка покачивая, не спеша, так, чтобы ничего не повредить. Теперь снимаем стопорное кольцо аккуратно, чтобы оно никуда не улетело. И уже можем снять втулку. На ней наблюдаем следы какого-то литола. Тщательно все отмываем от старой смазки. И я попробую нанести смазку для ушей. Обильно смазываю втулку, в посадочное место тоже добавлю. Она выдавится куда надо. И теперь собираем в обратной последовательности. Втулку на вал, стопорное кольцо. Обратно уже руками запрессовываем, подключаем к сушилке и проверяем. Теперь вспомним, как было до ремонта. Разница очевидна. Прикручиваем нижнюю крышку и можем наслаждаться тишиной. Ну и чтобы зазор не смущал, можно его изолентой заклеить, снизу все равно не видно. На этом все, всем спасибо за просмотр, ну а у меня на очереди еще две таких сушилки.